Прибыл очередной BMW, праворуки с Японии, притащен по параллельке, не работает радиатор печки. Кузов BMW F48, со слов клиента, помыли в прошлом году, хватило на зиму. По истечению лета тепло опять пропало. Решили также просто промыть. Замена очень дорого и нецелесообразна, так как в системе песок. Образовался он, скорее всего, из-за присадки, добавленной в антифриз для повышения уровня замерзания. Если тебе холодно, звони, примем.